самого малолетства Олли был ужасно ленивым гномом. «Но где это видано?» – сердилась матушка. «Все гномы как гномы, по делам хлопочут, золото в горах роют. Один ты день-деньской дома сидишь, да в окошко на небо уставился. И чего ты там нашел, интересно мне знать?» «Звезды», – рассеянно отвечал Олли, не отрывая взор от вечереющего неба. «Ну, погоди», – грозила ему матушка, – «если будешь и дальше ворон считать, то вырастешь лодырем и останешься навек бобылем, потому что девушки ленивых страсть как не любят». Однако слова матушки не сбылись, и когда Олли подрос, превратившись в стройного и кудрявого, но крайне ленивого на вид юношу, он по какой-то неведомой причине приобрел бешеный успех у девушек. Видать, в каких-то важных для девушек делах он проявлял себя вовсе не таким ленивым, каким на первый взгляд казался. Женским вниманием он был избалован до такой степени, что, будь на то его желание, вполне мог бы стать гномом Дон Жуаном. Однако ловеласа из него не вышло, и причин тому было целых две. Во-первых, недосуг и лень, а во-вторых, завязался у него бурный роман по взаимной любви с наследной принцессой Маарикой. Что гордая принцесса нашла в ленивом простолюдине, одному Богу известно. Но только стал народ примечать, будто Олли пропадает в ее покоях дни и ночи напролет. Пошли толки да пересуды. В конце концов, слухи дошли и до короля. «На что тебе сдался этот лентяй, дочка?» – грозно спросил король. «Почему он у тебя днюет и ночует? Чем вы там занимаетесь, позволь тебя спросить?» Маарика покрылась легким румянцем. Такое с ней случалось всякий раз, когда она говорила неполную правду. «Он по ночам смотрит в телескоп на звездное небо, батюшка». Король сделал вид, что поверил. «Зачем тебе звездочет, доченька?» – воскликнул он. «Разве глазеть на звезды мужское дело? Ты только взгляни, сколько вокруг юношей и богатырей. Годами они не старше твоего Олли, а уже бывалые воины, добывшие в битвах победу и славу. Почему твой Олли не идет на войну?» «Говорит, что ему не досуг и неохота, батюшка», — ответила принцесса. «Ах, вот как!» — гневно воскликнул король. «Да если хоть что-нибудь на белом свете, к чему бы у него была охота?» «А у него есть охота ко мне», — возразила Маарика, «а для меня этого достаточно». Осерчал король на такое дочкино своенравие. «А для меня недостаточно», — стукнул он кулаком по столу. «Вижу, много воли ты взяла, дочка. Ишь, чего удумала, достаточно для нее. Да будет тебе известно, в истории нашей славной династии еще не было случая, чтобы в родню к нам пролез любитель прятаться за женскими юбками. На войну ему, видите ли, идти лень. Неохота на войне, так пусть другим каким делом докажет, что достоин наследной принцессы. А вот устроим-ка мы турнир испытания. Кто на нем будет первым в силе до сноровки, тот и станет моим избранником. То есть твоим избранником. То есть нашим общим с тобой избранником. Тьфу ты, совсем запутала меня строптивая девчонка. И не смей реветь. Думаешь, по обыкновению разжалобить старика отца слезами? Не выйдет. Эй, позвать сюда писца. Записывай, писец, указ. Объявляется испытание в силе до ловкости, а наградою будет рука и сердце наследной принцессы, которую получит в жены тот из претендентов, кто в силе до ловкости окажется первым. Записал?
Дай сюда, я королевскую печать приложу. А теперь повелеваю отправить в город глашатая, чтобы зачитал он этот указ для всеобщего ведома. Вот так-то, дочка, можешь теперь лить слезы, сколько влезет. Назад указ уж не воротишь. Что написано пером, не вырубишь топором. А своему ленивому юбочнику передай, пускай слезает с печи, да к турниру готовится. И крайне довольный собой, король, насвистывая марш, вышел из комнаты. Глашатай отправился выкликивать по городу указ. А принцесса Маарика, вся в слезах, побежала к себе в покое, где ленивый Олли по обыкновению смотрел в телескоп на небесные звезды. «Что же теперь с нами будет?» – зарыдала принцесса у него на груди. Ленивый Олли сильно удивился. О новом указе он ничего не ведал, а из сбивчивых сквозь слезы слов принцессы он мало что понял. И поэтому он выразил желание ознакомиться с указом самолично. По просьбе принцессы их отвели по винтовой скрипучей лестнице на самый верхний ярус высокой башни, где располагалось хранилище королевских повелений, и даже дали подержать в руках свиток с указом, которую получит в жены тот из претендентов, кто в силе до ловкости окажется первым, задумчиво прочел вслух ленивый Олли. И в чем же состоят испытания? А испытания предполагались нешуточные. Нужно было за ночь добыть в дремучем бару лисицу, королю на шубу, да не простую, а чернобурую. А еще требовалось поразить из лука воробья с 50 шагов. И вдобавок к тому выполнить кучу прочих сложных условий. Их было так много, что дослушать все до конца ленивому Олле было недосуг. «Может быть, выкрасть свиток?» – шепнула принцесса Маарика, когда они спускались по скрипучим ступеням обратно вниз. «Нет указа, нет и турнира». «Поздно», – вздохнул Оля. «Указ успели раструбить по всему городу. Да и стража у входа в башню, вон гляди, какая неприступная. Мышь мимо не проскочит. Здесь нужно что-то другое придумать». А что тут придумаешь? И пришлось ленивому Олле к испытаниям подготавливаться. Правда, особого рвения он не выказывал. Днем на часок куда-то отлучиться, а в остальное время, как и прежде, на звезды в телескоп смотрит. Принцесса Маарика даже немного забеспокоилась. Не слишком ли мало времени ее ненаглядный приготовлением уделяет? «Достаточно», – беспечно отвечал Олли. «И без того недосуг отвлекаться на всякую ерунду». Между тем неотвратимо приближался назначенный день испытаний. Накануне турнира повстречался принцессе главный фаворит состязаний – силач Зигфрид. «Ну что, невестушка, завтра женой моей станешь?» – подмигнул он. «Не говори раньше времени», – презрительно фыркнула Маарика. «Мой Олли каждый день к испытанию готовится. Мы еще посмотрим, кто кого». «Ой-ой, как страшно!» – захохотал Зигфрид. «Может, он и готовится, да только непонятно к чему. Берет уроки скалолазанья да каллиграфии. Нет, подумать только, каллиграфии, чистописание, будто девчонка какая-то. А ты что, не знала? Весь город над ним смеется. Видно, если он к чему готовится, так только чтобы лазать в окна к зазнобам, да писать пригожие амурные записочки. Сегодня ночью первое задание турнира – чернобурую лису добыть. Бьюсь об заклад, что твой Олли даже и пытаться не станет, поленится, всю ночь продрыхнет». Однако Зигфрид ошибался. Той ночью ленивый Олли
не ночевал у принцессы, а явился лишь под утро, едва держась на ногах от усталости, в порванной перепачканной одежде и с царапинами на ладонях. «Поймал Чернобурку?» – с надеждой спросила Маарика. Олли только махнул рукой и завалился спать. Наутро Маарике стоило немалых трудов добудиться и уговорить его отправиться на турнир. «Что мне там делать?» – упирался Олли, зевая. «Зря только время терять». Как выяснилось, Чернобурку он ночью не поймал, объяснил свое оправдание, что не хотел губить ни в чем не повинное Божье создание ради капризов короля. По той же как бы причине не попал он затем и в воробья стрелой с 50 шагов, после чего позорно провалил одно за другим все прочие задания турнира. Когда подводили итоги, принцесса Маарика не могла сдержать слез. А последнее место занял ленивый Олли. Закончил секретарь зачитывать список победителей под оглушительный свист и смех собравшихся. Девушки, впрочем, не смеялись, а взволнованно перешептывались. Каждая втайне надеялась, что Олли теперь достанется одной из них. Но надеялись они напрасно. Когда смех чуть поутих, ленивый Олли, не моргнув глазом, поднялся с места и обратился к королю. «Я жду обещанную награду, Ваше Величество. Отдайте мне в жены принцессу, как и записано в указе». Присутствующие на минуту потеряли дар речи. «Что ты мелешь, безумец?» С трудом придя в себя от подобной наглости, гневно вскричал король. «О какой награде ты бредишь? Указ был ясен, как божий день. Для непонятливых, вроде тебя». Глашатай выкликивал его трижды. «Эй, принесите сюда свиток с указом, и пусть глашатай зачитает еще разок». Послали за свитком скорохода. Тот обернулся мигом. Одна нога здесь, другая там. Глашатай громовым голосом стал заново зачитывать указ. Все разинули рты от удивления. Указ звучал вроде бы по-прежнему, да только с иным, не совсем понятным смыслом. «Которую получит в жены тот из претендентов», — читал глашатай, «кто в силе до ловкости окажется первым с конца». На несколько мгновений повисла гробовая тишина. Все беззвучно шевелили губами, пытаясь сообразить, что эти слова означают. А затем раздался всеобщий возмущенный ропот. Причем громче всех негодовали девушки, потому что чувствовали себя обманутыми в самых лучших надеждах. А Зигфрид, занявший на турнире первое место, даже выхватил из ножен меч. «Измена!» – закричал он. «Указ подменили!» Поднялся невообразимый гвалт. Король самолично повертел свиток в руках, сличил и даже понюхал печать, но никакой подмены не заметил. Затем он передал свиток на проверку, приказав произвести самое строгое следствие. А народу велели пока расходиться, мол, нечего тут галдеть да толпиться. Вот разберемся во всем, тогда и решение объявим. «Твои проделки, дочка?» Грозно насупившись, тихо спросил король у принцессы Маарики. Принцесса сделала вид, что вовсе не изумлена столь благоприятным для себя поворотом фортуны. «Чьи бы не были проделки», – наставительно отвечала она, – «указ есть указ, и изволь, батюшка, его исполнять. Кто говорил, плачь не плачь, нравится не нравится, а указ назад не воротишь. Разве не ты?» «Напрасно хлопочешь», – отмахнулся король.
Я не позволю, чтобы моим зятем стал ленивый звездочет». Маарика посмотрела на короля с жалостью, как на неразумное дитя, которому приходится объяснять самоочевидные прописные истины. «Эх, не понимаешь ты своего счастья, батюшка», — со вздохом сказала она. «Помнишь Хагена, зятя короля Гунтера, чем дело кончилось? Молодой да ранний негодяй выиграл на турнире руку и сердце дочери короля, а потом, нарушив клятвы, вероломно захватил трон, а тестя посадил на кол», — припомнил король и зябко поежился. «А Альдерих, зять короля Гернота?» — допытывалась Маарика. «Не тот ли это Альдерих, что, едва успев стать зятем, заковал короля в кандалы, а после отрубил голову?» «Да-да, тот самый. Видишь, батюшка, какие нынче зятья-то пошли. Чуть зазеваешься, не досмотришь, и вон уже твоя голова покатилась с плахи. Да чего далеко ходить? Возьми хоть нашего Зигфрида. Сдается мне, что молодец, властолюбив да гневлив, сверх всякой меры. В зятья еще не попал, а уже туда же. Чуть что не по нему, сразу за меч хватается. Не к добру это, ох, не к добру. То ли дело Олли, уж с ним-то ты точно можешь не опасаться заговоров». «Это еще почему, дочка?» — спросил сбитый с толку король. «Да потому что заговоры плести, да на трон зариться. Ему будет просто-напросто недосуг и лень». Призадумался король, стал почесывать бороду. А тут как раз придворные воротились, спрашивают, какое решение народу объявлять. «Провели следствие, проверили свиток?» — спросил король. «Провели», — отвечают, — «проверили. Никаких следов подмены не нашли, все чисто. Писцу допрос с пристрастием устроили. Почерк он свой признал. Да только божится, что никакой отсебятины к указу не приписывал. Да и то правда, как он мог лишние слова дописать, когда доступа к хранилищу свитков у него нет. Башня высокая, а внизу охрана крепкая. Может быть, Ваше Величество, указ этот злополучный от греха подальше отменить, да новый издать». Король искоса глянул на принцессу Маарику и в задумчивости боязливо потер шею, будто ему собирались отрубить голову. «Нет уж, пускай указ остается в силе», — наконец решил король. «Недаром говорится, что написано пером, не вырубишь топором. Да только как это все народу объяснить? Глашатай в городе один свиток зачитывал, а теперь получается, что указ-то иной, противоположный прежнему. Не подымет ли нас народ на смех?» Задумались глубоко подданные, молчат, только бороды чешут. Не знают, как из такого щекотливого положения выход найти. И тут, пошептавшись с принцессой, выходит вперед один, самый хитрый из приближенных, и говорит: «А объявим-ка мы народу вот что. Известно ведь, что браки совершаются на небесах, а раз так, то если ангелы на небе решили принцессу Маарику с ленивым Олли обручить, то, стало быть, они же ангелы и указ задним числом изменили. Больше некому. Чудо это было, нерукотворное чудо. Так народу и объявить следует». Так и объявили. Да только народ не столь прост, чтобы во всякие сказочки про браки на небесах да ангелочков верить. Смекнул народ, что недаром ленивый Олли по ночам звезды считал, да в каллиграфии упражнялся. Видать, с черной магией снюхался. Научился магическими письменами нечистых духов вызывать, да заклинания накладывать. Ну и, понятное дело, указ через магию и подменил. С той поры стал народ
ленивого Оли побаиваться. И теперь иначе, как чародеем, его уже никто не называл. Из-за этого, видно, и пошли о гномах толки, будто они не только хранители золота подземного, но и искусные колдуны да маги. Не прошло и недели, как сыграли свадьбу чародея Олли с принцессой Марикой и устроили пир на весь гномий мир. Жила-была одна царевна, красоты несказанной, ума необыкновенного. И родители у нее были мама и папа, царь с царицею. Тоже люди не глупые и симпатичные. Воспитание, конечно, царевне дали царское. Обучили всему, что полагается царской дочке знать. Была она способная, училась прилежно, так что к совершеннолетию умела вести себя по-царски. Царственные мудрые повеления и ответы давать. Да, нет, не позволю, казнить, помиловать и тому подобное. А если ответа подходящего не было, царственно молчать. Мол, недостойны плебеевы несчастные даже взгляда моего. Или брови грозно хмурить. Умела и пройтись с царственной осанкой и сидеть величественно на троне, сколько этикет требует. Словом, настало время девушку замуж отдавать. Невеста она была видная и богатая, так что женихов набралось порядочно. Один даже приглянулся ей. Вот тут-то беда и случилась, нежданно-негаданно. В самый разгар смотрин раздался шум-гром, и ворвался прямо в тронную залу Змей Горыныч. Народ попрятался кто куда мог, а кто не смог, так просто на пол повалился. «Что же это вы, ваше величество, так неосторожны? Так и убиться можно», — сказал змей, поднимая царственных родителей. «А у вас, между прочим, товар драгоценный, а у нас купец. Прошу выдать за меня дочку вашу, царевну, поскольку я воспылал к ней страстью». Сказал и огнем дыхнул так, что все занавески, как бумага папиросная, вмиг сгорели. «Ну вы как, даете родительское благословение?» А царь с царицей не только слово сказать, но и рта раскрыть не могут. «Вы, я вижу, онемели совсем от счастья. Вам время нужно, чтобы опомниться. Я завтра прилечу. Только вот думаю, как бы мне аккуратнее спланировать, чтобы терем царский ненароком не задеть, да еще пару деревень. Сено, я видел, у вас совсем подсохло». Загоготал он так, что стены затряслись, и улетел, только запах гари остался. Рыдали много, даже голосили, особенно царевна. Поутихли, стали рассуждать, что жизнь она дороже, что дело молодое, стерпится, слюбится. К тому же змей жених богатый, вон сколько добра нахапал. Сунуться опять же к нему никто не посмеет. Царевна, поразмыслив, решила, что даже лучше, когда у мужа 3 головы. С какой-нибудь да договоришься. Согласие дали и закатили пир на весь мир. Пили, ели, а жених аж в 3 глотки. Паркет поломали и разъехались. Постепенно царевна к мужу попривыкла, вздрагивать перестала. И дома он редко бывал, все больше по делам. А как появится, какую-нибудь безделицу принесет. Она же и так, как сыр в масле, каталась. И все бы хорошо, да пришла беда, откуда не ждали. Был у дракона брат, близнец. Из одного яйца с ним на свет появился. Решил он жениться. Взял себе в жены королевну, тоже симпатичную и не глупую. Характер у заловки был спокойный и покладистый. А беда из-за самого деверя, змея проклятого, приключилась. Жили они по соседству,
в гости к друг другу захаживали. Вот как-то зашла царевна к королевне в гости, а той муж подарок как раз принес. Волшебное блюдечко и наливное яблочко. Все в нем видно, как в самом лучшем телевизоре, с самой лучшей спутниковой антенной. Было много у царевны чудесных вещей, а такой не было. Пришла она домой, и тут в первый раз заметила, что с лицом у нее что-то неладное, вроде как позеленело слегка. Слугам взбучку дали, как водится на конюшне. Зеркало выдраили до блеска, но зеленоватый оттенок на коже у царевны остался. Все 6 ушей прожужжала царевна мужу, спать всю ночь не давала. Только он все одно твердил, что не может ей блюдечко достать, потому что как оно одно на всем белом свете. Утром слуги, как царевну узрели, вмиг попрятались, поняли, что им от такой зелени зеркало век не очистить. А она, как свое отражение увидела, так еще и волдырями покрылась от злости. Зеркала все перебила и у себя в покоях заперлась. Змей ей и сапоги-скороходы, и скатерть-самобранку перенес. А она только кричит не своим голосом, аж шея раздувается. Приводил к ней муж и свою давнюю приятельницу, бабу-ягу. Только и она ничего сделать не смогла. Царевна с каждым днем все зеленей и пупырчатей становилась. Постепенно разговаривать перестала, только шею раздувала и квакала. Так царевна окончательно превратилась в лягушку. Горыныч за женой ухаживал, мух, комаров приносил, корыто с водой поставил, каждый день с ней разговаривал. Но потом все реже и реже стал в ее покое заглядывать. Мужчина он был молодой, в полном рассвете сил, всего 300 лет недавно стукнуло, и присмотрел себе невесту, царевну Несмеяну. Такая, видно, у него судьба была, не везло ему на невест. Но змей, как и все мы, надеялся на лучшее. Да и где же их невест царских наберешься? А лягушку он перед свадьбой отнес подальше на болото. И еды полно, и жильем обеспечено. Осталась царевна-лягушка на болоте одна-одинешенька. Хотела была жалобно заквакать, но тут возле нее стрела упала. Она ее подняла и стала рассматривать. Тогда-то и нашел ее Иван-царевич. Но это уже совсем другая сказка. Другая сказка. Одна принцесса очень хотела стать королевой. Ну, очень-очень. Только, как известно, королевой можно стать, когда маменька, папенька и братья помрут. Братьев у нее, слава богу, не было. Папенька помер давно, а вот маменька была, вдовствующая королева. Потому принцессу совесть мучила, что вроде как смерти маменькиной желает, хотя маменьку она очень любила. Тут королева заболела, да умерла, и принцессино желание исполнилось. Но наследницу чувство вины невыносимо мучило. Вдруг маменькину смерть ее желание власти приблизило. И радоваться в полную силу она не могла. Вот и страдала бедняжка, хотя дело свое королевское знала туго. Но постепенно втянулась, горевать забыла, все дела да дела. Однако беда никогда, как известно, не приходит одна. Девушкой или не девушкой, принцесса была в самом соку, и мужчины ее своим вниманием баловали. Не только из-за сана ее королевского, а и по другим поводам. И фигуристая, и лицом не дурна, и шуточку отпустить может к месту. Одевалась со вкусом, харизма опять же имелась. Ханжой принцессу не назовешь,
что и с кем было, все само собой разумелось. Короче, погода была ужасная, принцесса была прекрасная, и она заблудилась в лесу. Да-да, не смейтесь, но так оно и было. Набрела в жуткую непогоду на шалашик и укрылась от дождика. Хозяина на месте не случилось, вернулся погодя. Оказался лесником, приятным таким мужчиной. Телом крепок, собой хорош, немногословен. Дров нарубил, воды наносил, кашу сварил. И чего там еще ночью в шалаше нужно, все как следует справил. Утром премьер-министр принцессу отыскал и во дворец доставил. Леснику золотой за труды оставил. Казалось, все хорошо, все довольны. А нет, с принцессой, то бишь с королевой молодой, беда. И вот почему. Жила-то она, бедняжка, до сих пор во дворце. И отродясь не видела, чтобы кто из мужчин какую работу руками делал. И не руками тоже не особо получалось. Кроме языка, разговоров в смысле, ничем не владели. Потому лесник поразил ее в самое дамское сердце. Оно бы и ладно, поразил и поразил, перевели бы в постельничье. Или она романтично к нему по тропинке проторенной в шалаш наведывалась. Но не тут-то было. Решила принцесса, что не так жила до сих пор. Не о том мечтала, не те цели ставила. Надо жить в простоте, своими руками хлеб насущный добывать. И природе вокруг себя радоваться. И простого мужчину в шалаше любить. В том и назначение человека, а не в суете власти. Девушка она была решительная, цели мечты одним махом поменяла. От трона отреклась в пользу премьер-министра и в шалашик к леснику жить ушла. Печку топила, кашу варила, белье стирала, все с королевским спокойствием. Любому зайцу, ягодам, грибам, что лесничий приносил, радовалась, как победе в походе против иноземных государей. Только он нечасто приносил, все больше ее по ноге гладил. А питались на побрякушки принцессины, в ломбард заложенные. На эти же денежки он ей и королевские подарки дарил, а она радовалась, как дитя. Как-то ушел муж на охоту, и долго его не было. Принцесса извелась вся, как бы зверь дикий не загрыз. Молитвы молила, гаданье гадала, аукать ходила. Ничего не помогло, не вернулся. Простилась она с ним, решила за маменьку это ей наказание, за то, что при живой матери хотела королевой стать. Посидела в шалаше одна и решила на царствование вернуться. Но не вышло. Премьер ее на порог не пустил. Обещал собаками затравить, если не уйдет. Она ушла. Не из-за собак. Они бы ее не тронули, знали. Из гордости. Но талант и кровь королевскую их в шалаше не проживешь. В лесу не зароешь. Устроилась принцесса управляющей у знакомого герцога. Денежек заработала, капитальчик на обороте сколотила, землицы прикупила и новое королевство сделала. Тут бы сказку о принцессе хорошо закончить, но не получится, потому как лесничий возьми да и объявись. С 3 короба наплел про то, как его разбойники лесные в плен взяли и всячески там эксплуатировали. А он сбежал, рискуя жизнью, к ней, любимой, единственной и неповторимой. Про белого бычка сказку все знают, пересказывать не буду. Только принцесса и еще пару раз с лесничим в нее сыграла. Жила она долго и до глубокой старости все думала,
или любовь зла, или охота всегда чего не пробовала, или мечтать вредно. А вы как думаете? Еще одна сказка. С одной дамочкой беда приключилась. Стала она всего бояться. Но всего-всего, и того, что есть, и того, что нет. Маялась сердешная и пошла к колдунье. Та пошептала над камешком, завязала его в тряпочку и велела повесить узелок с камешком на шею. А как станет страшно, взяться рукой за него, и все пройдет. Все у дамы сразу наладилось. Как испуг какой, она хвать за камешек и как рукой снимет. Только через какое-то время снова с дамочкой неладное сделалось. Стало ее все раздражать. И запахи, и звуки, и добрые люди, и злые, и умные, и глупые. Даже собственный супруг раздражал беднягу до чесотки. Дочесалась она до кровавых корозд и пошла к колдунье. Колдунья испытанное средство применила, пошептала над другим камешком и велела его тоже на шею повесить. Дамочка вмиг стала спокойная, уравновешенная, даже добродушная. Но только судьба у нее, видно, была тяжелая, а может, карма какая испорченная. Но несчастье бедняжку не оставляли. Много раз еще приходила она к колдунье. То видеть перестанет, то слышать, то запахи и цвета пропадут, то есть ничего не может, а то ест все, вплоть до мебели. Страшно сказать, иногда забывала, как и когда нужно женщиной быть. Много у нее уже камешков на шее висело, так что ходила она сильно вперед наклонившись, и ноги сильно подгибались. Мало того, камешки пришлось подписать, чтобы не попутать и каждый раз все надписи не перечитывать, пока нужной найдешь. Встретила ее как-то старая знакомая и еле узнала. «Что с тобой приключилось? Ты же у нас на курсе самая счастливая была». И тут дамочка вспомнила, что со всеми своими несчастьями она вовсе разучилась быть счастливой. Забыла, от чего и когда счастье бывает. Доплелась Горемыка до домика колдуньи и стала просить ее камень счастья сделать. А та в ответ: «Здесь я тебе не помощница. Камень тот только на Синай-горе добыть можно, в 39 царстве». Решила мадам во что бы то ни стало камень счастья раздобыть. И хоть другие камни ее шибко вниз тянули, да и здоровье было не очень, все же отправилась в путь. А идти надо было непременно пешком, да 7 железных сапог износить. Благо сапоги купила китайские, дорога короче оказалась. Но дойти еще полдела, надо ж на гору влезть. Повстречалась ее подножия старушка, седенькая, худенькая, одни кости да мудрость, аж светятся. «Ты по что, сердешная, на гору лезешь?» «За счастьем, бабушка». «А велико ли счастье? Да в чем оно?» «Размером вот с камешек, да и само камень». «Ой, беда, обманули тебя, горемычную. У тебя вон сколько камней, еле идешь, а счастья, как видно, нет. Не ходи ты туда, пропадешь, да и камни свои скидывай, все полегче будет. А я тебе молочка дам козьего». Только мадам ни в какую. Что же, я зря такой путь прошла? Влезу на гору и буду счастлива всю оставшуюся жизнь. Поуговаривала ее старушка, да и сгинула, как не бывало. А дама на гору полезла. 7 дней бедолага на карачках вверх лезла. А когда лезла, осмотрелась и растерялась. Какой же из них камень счастья, когда они все одинаковые? Думала, гадала и решила,
что они на волшебной горе все счастливые, а потому выбрала себе камень побольше, чтоб счастье поболее отхватить. Взвалила на спину и вниз поковыляла. Только вниз, не наверх. Дорога под уклон круто идет, и камни с шеи перетягивают. Споткнулась она об кочечку и покатилась вниз. А как донизу докатилась, камень счастья ее догнал и прямешенько в голову угодил. Слава Богу, не убил, а зато в мозгах у нее сдвиг произошел. Дамочка сняла все свои камешки с шеи и счастливая пошла домой.